Я пришла вот зарядить и сижу, потому что э, и не скорую не вызовешь, ничего, а уже ж возраст какой. А так как нет никакой связи, даже не включается мобильный интернет, пришла сюда зарядить хотя бы пауэр. Ни связи с родными не знаешь, как насколько надолго это. Сегодня нет это точно. Вот, вчера было, ну, совсем буквально 15-20 минут дважды. Ну, и все. Надеемся, что сегодня вечером у нас будет. Как греюся? бутылки грею. Бутылки нагрела и в кроватку. А потом легла там тепленько, а вставать уже не хочется. У нас А там від моста живу. там ніде немає. Ця точка завжди працює. Стоїть цистерна Червоного Хреста, ну там вода закінчилась вже, то приходиться сюди йти. Постійно туди привозять, але ну, не встигаємо. Бачите, що робиться. Приходиться сюди йти. У нас вода тільки залежить від світу. Качает с земли. Если э, скважина, света нет, скважина не работает, то есть у нас сейчас ни света, ни воды, котлы у нас там не включаются, холод, ни воды, ни света, ни газ. газ только чуть-чуть. Когда света, тачки таскать по, по ступенькам на 9, на 5, на 6, да и так тяжело таскать. Там у нас подъезд ступеньками, пока ветер сил нет уже. Мы в такое сейчас время живем, что можно и потерпеть. Можно и потерпеть. Ничего, лишь бы только не бомбили нас.